Здравствуйте. Мы продолжаем беседы с настоятелем Староладожского Никольского мужского монастыря, игуменом Филаретом. Отец Филарет, здравствуйте. Здравствуйте, Александр, Христос воскресе. Воистину воскресе. Да, и разрешите также с нашими телезрителями также поздороваться. Христос воскресе, дорогие братья и сестры. Спасибо вам огромное за приглашение. Вот наша предыдущая беседа проходила как раз в преддверии Светлого Христового воскресения. Сегодня мы с вами встретились накануне Радоницы, которая в этом году выпадает на 11 мая. В народе этот праздник называют Пасхой для усопших. Вот расскажите об истории этого праздника, что принято делать в этот день и как правильно поминать усопших на Радоницу. Для нас, для всех живущих, так сказать, под этим солнцем, праздник Светлое Христово воскресение является особым днем, потому что мы живем не всегда от 1 января к 1 январю, а мы живем все-таки, верующие люди, от Пасхи к Пасхе, потому что особый день, потому что особое время, особое событие в жизни христианства. И как-то вот за эту светлую неделю мы переполняемся праздником, поздравляем близких своих. Церковный календарь же предполагает некий день. Это вторник второй седмицы после Пасхи, который называется Радоница, то есть от слова «радость». И мы делимся своей радостью с нашими усопшими, ходим на место погребения, поем пасхальные песнопения и прочее, прочее. Но самое главное, наверное, это понять, что нам необходимо в этот день прийти в храм, заказать поминовение, потому что после божественной литургии на Радоницу будет совершаться первая панихида после Пасхи. Поэтому верующие могут и должны прийти в этот день или накануне в любой храм, который находится рядом с ними, написать записки о поминовении своих близких, поставить свечи, принести какие-то приношения. То есть, в принципе, Радоница ничем не отличается от других родительских дней, за исключением того, что мы как бы символически обращаемся к своим усопшим уже вот с этим пасхальным приношением Христос воскресе. И они, усопшие, как никто, которые перешли в иной мир, они-то, в принципе, все прекрасно понимают, насколько этот день важен в жизни вообще человечества, когда Господь разрушил своей смертью смерть, когда Господь победил зло своей любовью и добром к роду человеческому. Поэтому, пожалуйста, приходим в храм и молимся за своих близких, и тем самым радуемся этому пасхальному периоду. Ну, значит, не случайно называют этот праздник Пасхой для усопших. Ну, можно так сказать, да, конечно. Все-таки правильнее назвать этот день Радоница от слова «радость». Само название от слова «радость». В социальной сети недавно вы опубликовали фотографии вашего визита в Тихвинский Богородичный Успенский монастырь. Расскажите о цели вашей поездки и поделитесь вашими впечатлениями от этого уникального, удивительного места. Так как я игумен, мне, конечно, интересно знать, как живут обители, монашеские братства, монастыри, расположенные рядом. Мы с вами уже говорили о том, что в прошлом году мы посещали, или в начале этого года, по зиме, мы посещали монастырь Мартирия Зеленецкого, и вот сейчас пришел черед поехать в Тихвин. Уникальный монастырь, конечно, знаменитый, поражает своей историей, но самое главное, что вот эта Тихвинская икона Престой Богородицы, судьба которой многострадальная, она в советское время после революции чудом была спасена и оказалась за границей. Мы видим, что удивительный путь она прошла, и, возвратившись назад, мне насельники этого монастыря рассказывали, что именно с приходом Богородицы, Царицы Небесной в виде образа Тихвинской началось вообще по-настоящему возрождение Тихвина, возрождение этого монастыря. Туда едет огромное количество верующих, прихожан, паломников. И, конечно, посетить его было нельзя, не посетить нельзя было его. Для меня удивительное место, поражает своей торжественностью, великолепием. Но вот сам вот этот главный храм, в котором сохранились те еще, так сказать, росписи, древнейшие росписи, конечно, это все взяло за душу и оставило определенный такой позитивный след. Вообще путешествия по таким местам, они дают возможность задуматься над какими-то вещами, важными вещами в твоей жизни. Поэтому для меня прикосновение к этой святыне, к этой земле было очень важным. Тронуло за душу. Конечно, безусловно. Хочется вспомнить вопрос нашей телезрительницы, как раз связанный
с этим местом, у которой пошли слезы, когда она переложилась к иконе Божьей Матери. Да, мы об этом говорили. Ну, раз уж мы заговорили о вопросах наших телезрителей, то пришло время перейти к ним, что их накопилось очень много. Я напомню, что благодаря телеканалу «Союз» нас смотрит огромная аудитория, в том числе и в Петербурге. Следующий вопрос как раз из северной столицы. Наш телезритель делится своими наблюдениями, что люди в основном обращаются к Богу за помощью. И совсем мало тех, кто приходит в храм для того, чтобы поблагодарить Господа. Вот скажите, в каких случаях уместно обращаться к Богу и как правильно Его благодарить? Господь в Евангелии очень интересно повествует нам через случай своей жизни. Господу подошло 10 прокаженных человек. Вообще проказа, болезнь была очень страшной в те годы. Понятно, что она не лечилась. И люди, зараженные этим поветрием, должны были уходить из городов, жить в некой резервации. И там постепенно они умирали и прочее, прочее. Да? То есть такой недуг был довольно серьезный. И вот 10 прокаженных людей, как повествует Евангелие, подошли к Господу. Они стали далеко, потому что нельзя было им подходить, и они начали кричать, чтобы Господь их исцелил. И так получилось, когда Он сказал: идите в храм, покажитесь священникам. И как только они решили это сделать, они почувствовали, что они полностью исцелились в одно мгновение. Для Господа ничего нет случайного, ничего нет невозможного. И вот вы знаете, из 10 человек только пришел один поблагодарить Его. И очень печально бывает, что мы с вами забываем Бога благодарить за то, что нам дает. Дает нам хлеб, дает нам возможность работать, что Господь дает нам возможность быть хорошими семьянинами, отцом или матерью, что Господь дает нам детей, иногда, может быть, непослушных, непокорных. Но вообще, как апостол Павел говорит, за все благодарите Бога. И за радости, и за скорби, за испытания, сквозь какие-то недоумения, проходя, мы всегда должны Бога благодарить за Его заботу. Поэтому, конечно, это, наверное, вот в сущности человека внутри. Если человек воспитан в хорошей семье, если он умеет прощать, любить, в том числе и благодарить за все своих близких, то, конечно же, благодарить Бога он должен обязательно. А как правильно это делать? Это делается простыми словами: «Благодарю Тебя, Господи, за все, за то, что Ты мне даешь». И тогда, понимаете, вот когда человек будет жить таким расположением, то легче будет идти по жизненному пути. Спасибо. Так, следующий вопрос от Надежды из Волхова. Куда попадают души некрещенных? Как известно, душа крещенного человека после смерти попадает в ад, если он был грешен при жизни, и в рай, если душа чистая. А что происходит с душой некрещенного человека? Вы знаете, что до пришествия в мир Спасителя и до славного воскресения из мертвых Его, все люди, по учению Ветхого Завета, шли в такое место под названием Шеол, Шелом. То есть место, лишенное света, буквально как оно переводилось, место без радости, место, в котором праведники и грешники ожидали пришествия в мир спасения. И мы знаем, что когда Господь умер на кресте, Его божественная душа сошла в ад, разрушила врата ада, и все желающие, кто услышал Его слово, могли с Ним пройти. Вы знаете, что значит крещение? Крещение значит определиться, с кем ты, на какой стороне. На стороне зла или на стороне добра. Ты с Богом или без Бога. Поэтому Клайв Стейпс Льюис был такой английский богослов, удивительный человек, который, кстати, написал «Хроники Нарнии», это христианское произведение. И у него есть такая интересная мысль, что грешники в аду заперлись изнутри. То есть что такое грешник? Человек, для которого зло становится смыслом существования бытия. Бог есть свет, Бог есть святость, Бог есть непричастность вообще к какому-либо злу. То есть, понимаете, здесь человек, живущий на этой земле, но не определившийся, с кем он хочет быть. Со светом. Если со светом он не захотел быть, с божественным присутствием в своей жизни, то, конечно, понятно, где он будет. Отвечать прямо на этот вопрос, где будут люди некрещенных, я не могу. Но давайте вспомним слова Господа. Если кто крестится, кто будет иметь веру и креститься, будет спасен. А кто не будет иметь веры, тот будет осужден.
Это слова Священного Писания. Поэтому, может быть, они где-то жесткие, жестокие, но наша жизнь так устроена, что иногда приходится принимать очень жесткие решения, и решения, которые часто тебе не нравятся. Чтобы, когда у матери заболел ребенок, то она понимает, что нужно сделать укол, от которого ребенок, конечно, будет плакать. Но этот укол необходим. Да. И также здесь какие-то отрезвляющие слова в Священном Писании мы встречаем. Поэтому где будут некрещенные, я думаю, что Бог знает. Я не имею права об этом не рассуждать, не догадываться, потому что мы многое что о том мире не знаем. Может быть, это и хорошо, что не знаем. Да, верно, да. Так, обращается зрительница из Петербурга. В нашем коллективе есть дама, которая буквально помешана на гороскопах. Она каждый день их читает и верит всему, что там написано. Кроме того, навязывает нам свое мнение. Если, например, в ее гороскопе написано, что сегодня она поссорится с коллегами, она обязательно найдет повод, чтобы поссориться, а потом скажет, что так было написано в гороскопе. Скажите, как образумить нашу коллегу и как вы относитесь к астрологии? Я к этому явлению отношусь так же, как и все христиане. Мы в это не верим. Почему? Потому что это проявление язычества, а может быть даже где-то идолопоклонства. Потому что человек связывает свою жизнь с расположением небесных тел, которые находятся понятно где. Мы не говорим о том, что Луна, она может влиять на приливы, отливы, плюс прочее. Это все природные явления, которые так или иначе присутствуют в нашей жизни. Но когда человек связывает свои дела, свои поступки с расположением звезд где-то на небе, бездушных вот этих объектов, я считаю, что это ошибка, потому что мы поклоняемся Богу, который сотворил эти звезды. И неужели мы должны от них зависеть? Вообще в нашей жизни очень много есть вещей, которые люди принимают за чистую монету, заблуждаясь. Допустим, есть такое явление, как фетишизм, когда определенному предмету наделяют какие-то магические явления, талисманом, амулетом. Это неприемлемо для христианина, в том числе. И увлечение астрологией, она ничего хорошего не дает. Человек никогда не поменяет свой образ жизни, а будет бояться всего, что он сегодня прочитает. Это в каком-то... зависимость уже получается. Это и зависимость, и в какой-то мере это самообман. Когда человек перестает жить своими поступками, когда человек перестает отвечать за себя, звезды так сказали, извините, я, значит, ни при чем. То есть это великий обман, самообман человека. Поэтому, конечно, христианство говорит, что астрология грех, и в этом надо каяться. И тем более, что знаков зодиака 12, а в мире 6 миллиардов человек. То есть это на каждый знак полмиллиарда. Тоже это невозможно... кому-то... Да, это древнее изобретение, что под определенным небесным телом или тем же знаком рождается человек, и он уже наделяется определенными качествами. Но мы здесь видим нарушение закона личности. Человек – это личность. И по христианству мы все очень разные. И рождаемся сюда, приходя в этот мир, совершенно разными людьми. Кто-то становится врачом, кто-то корреспондентом, кто-то становится священником. У каждого, конечно, свой набор личностей. Он зависит только от того, в какой среде человек воспитывался, что ему передали его родители, и, конечно, в какой среде он в принципе растет. То есть христианская среда или атеистическая. Да. То есть здесь зависеть от чего-то, я считаю, что это огромное заблуждение. Люди верят во многие вещи, но насколько вера их оправдана, проходит время, те же люди, которые поклонялись этим звездам, они все-таки приходят в храм, каются и говорят, что это заблуждение, ошибка. Это заблуждение, в это верить нельзя. А как переубедить? Я думаю, что здесь, если человек вменяемый, слышит вас, можно привести аргументацию, можно привести какие-то статьи или литературу показать, что но это ошибочное мнение. Все-таки, если ты христианин, носишь крестик, то рядом с крестиком знак зодиака, весы или дева несовместимы. Или снимите одно, или оденьте другое, как бы так. Следующий вопрос тоже на эту тему. Обращается Татьяна из Москвы. И вот о чем она пишет. Бабушка рассказала мне такую историю. В молодости они с подругами гадали по блюдцу, вызывали духа, который отвечал на их вопросы. Все, что было предсказано моей бабушке, сбылось. Скажите, вызов духа и другие гадания, например, на картах, это грех? Ведь невозможно заранее знать свою судьбу. Вообще, мы уже касались этого вопроса. Господь не случайно сокрыл от нас то, что мы будем переживать завтра, или через час, или через минуту. Нам это неизвестно. Но хотя в Священном Писании Он говорит, что будьте всегда готовы. Готовы к чему? Предстать передо мной, перед Создателем и дать ответ свой за свою прожитую жизнь. То есть некая внезапность, она тоже есть такой, знаете, стимулирующий
причина, может быть, да, или как обстоятельство, когда человек должен всегда быть наготове, ответить Господу за свою жизнь. Что касается вот спиритизма и всех этих вещей, это тоже все оккультные вещи, ничего не имеющие общего с христианством. А если человек, или это некий обман, или человек, если вступает в диалог с кем-то, то надо понимать, что это не душа умершего человека, которая пришла, что-то сказала, да, а это все-таки потусторонние нечистые духи, которые не любят людей. И, в принципе, для них в радость, когда человек также, войдя в контакт с демоном, да, начинает выстраивать свою жизнь так, как ему было предсказано. То есть он чего-то боится, он чему-то стремится и прочее, прочее. Забывай самые важные вещи, что Господь, если ты находишься в Его руках, если ты доверяешь Богу свою жизнь, то ты, конечно же, никогда не обратишься ни к блюдцам, ни к картам, ни к чему, потому что это всего лишь человеческая выдумка, или в лучшем случае, в худшем случае это ведет к погибели души человеческой, потому что соприкосновение с тем, что мы называем темные силы, оно никогда хорошего человеку не принесет. Как раз вот мы заговорили об оккультизме. Вот следующий вопрос на эту тему. Лариса из Петербурга спрашивает. Подруга ей рассказала страшную историю. У нее на работе директор заставил коллектив прыгать в хороводе над фотографией своего конкурента. Поначалу все воспринимали это как шутку, но все бы ничего, если бы на следующий день мужчина, над фотографией которого прыгали, не умер. Поговаривают, что их директор увлекается эзотерикой. В это верится и не верится одновременно. Мы боимся, что он может наслать порчу. Можно ли от этого как-то защититься? И как церковь относится к оккультизму? Бедный, конечно, коллектив, которому попался такой больной руководитель. Это, правда, психически ненормальное отношение. Тоже так же к оккультизму отрицательно, а то, что человек часто связан одно с другим, оно не соответствует действительности. Любой человек смертен, любой человек ходит под Богом, поэтому мы в эту жизнь приходим по повелению Создателя, мы и уйдем отсюда тогда, когда ему надо будет это сделать. Как это сделать? Нам тоже час смерти для нас неизвестен, с тем, чтобы мы, и братья и сестры, мы также, каждый был готов к встрече с Господом. А все, что это, это просто какая-то такая ситуация. Бежать от такого руководителя надо и не жалеть никаких денег, никакой работы, потому что все-таки разум должен всегда быть на первом месте. То есть это что-то ненормальное с головой получается? Конечно. У нас такие интересные вопросы сегодня поступают. Следующий вопрос достаточно необычный. Вот как когда-то говорил сатирик Михаил Задорнов, у русских пытливые умы. Вот необычный вопрос задал Артем из Екатеринбурга. Скажите, пожалуйста, у сиамских близнецов одна или две души? Ведь тело у них одно. Конечно, души две. Вопрос в другом, и вам об этом скажут генетики, что что-то пошло не так в утробе мамы, были какие-то или нарушения, или генетические изменения, но то, что изначально это два разных человека, то это да. И я, вы знаете, смотрел тоже передачу о подобных девочках, и я, что мне запало, то, что они совершенно разные, характеры разные. Они были такие уже подростки, девочки, да, и мальчики им разные нравятся, так если говорить. Поэтому это два разных существа, два разных создания, но что-то в физиологии, что-то в природе, в естественной природе пошло не так, и вот эти вот изменения, они повлияли на срастание каких-то органов или частей тела. А в духовном плане, если мы подходим к этому явлению, к этому событию в жизни человека, не очень, наверное, радостному и скорбному, и многотрудному пути, если в семье появляются такие дети, то две души однозначно, две отдельные личности. Спасибо. Обращается Вероника из Краснодара. По молодости влюбилась в человека другой веры. Вышла замуж, поменяла веру. Прожили с мужем около 10 лет. К сожалению, обстоятельства сложились таким образом, что мы развелись. Скажите, можно ли мне вернуться к родной вере? Конечно, можно. Это все делается через покаяние. Потому что крещение, когда человек принимает веру христианскую, крестится, она уже не смывается, не снимается. Вопрос, человек может от нее отказаться, да, произвести какое-то отречение на то, что он когда-то сделал. Но вера христианская, она не смывается, никуда не уходит. Поэтому здесь только надо прийти на исповедь к священнику, покаяться и жить той жизнью, которой человек жил до того, как освободиться от
христианства, допустим, если в этом случае мы говорим о христианстве. Хорошо. Я актер кино. Предложили сняться в фильме, в котором в одном из эпизодов должен сыграть роль покойника в гробу. Меня это беспокоит. Какие могут быть последствия от этого? В святоотеческом предании мы находим интересные такие моменты, когда святые отцы, подвижники в своих кельях имели гробы. И спали они не на кроватях, а спали в приготовленном для себя гробе. А к чему они себя приучали? К тем, что все пройдет и все тленно. Поэтому здесь игра, мы тоже, помните, говорили по поводу, ведь актер может сыграть так, что заденет душу человеческую, и что-то в людях поменяется. Вообще, само это искусство, кино, оно прежде всего должно воспитывать людей, но не развращать, не унижать, не изменять сознание. А когда этот фильм действительно воспитывает, да, ну, вспомните, есть такой фильм, да, Павел Лунгин «Остров», да, или, значит, вот там «Монах и бес», тоже такой фильм. Конечно, можно поспорить, но в каких-то моментах что-то там такой, какой-то корень есть, о котором надо задуматься, да, что такое есть. Вот. А здесь, в принципе, мы все когда-то ляжем, поздно или рано, но уже, конечно, ничего назад будет не вернуть. Если человек играет, ну, сходите к священнику тоже, возьмите благословение, помолитесь Господу Богу и, наверное, подумайте о своей жизни. Вот. Если эта роль сподвигнет вас к тому, чтобы что-то поменять, это будет хорошо. Вообще я слышал, что раньше в деревнях бабушки хранили у себя на чердаке гробы. Ну, это всегда так было. Также, я говорю, и святоотеческое предание говорит, что многие святые, они уже заранее готовились к тому, что с ними должно случиться. Следующий вопрос. Подруга мечтает о ребенке, но из-за проблем со здоровьем они с мужем многие годы не могут зачать ребенка естественным образом. Врачи предложили сделать искусственное оплодотворение, ИКО. Благодаря этому методу многие женщины стали матерями и живут счастливо со своими семьями. Однако подруга считает, что это неприемлемо, и рожать таким способом значит пойти против Бога. Что вы можете посоветовать моей подруге? Есть такой документ «Основы социальной концепции Русской Православной Церкви». И там очень предельно, ясно и просто отвечается на этот вопрос. Есть глубокий ответ. Конечно, церковь не приветствует это. Первое, о чем я хочу сказать. Почему? Потому что в этом сокрываются некие нравственные моменты. Понятно, когда человек от природы не может иметь детей, то есть это генетическая наследственность. Но зачастую люди тратят свою молодость на какие-то беспорядочные, может быть, связи и необдуманные решения в своей жизни, которые потом повлияют на то, сможет человек иметь ребенка или не сможет. То есть безнравственная жизнь, она всегда не проходит бесследно. Вот первый момент, как я бы рассматривал, да, что человек жил вот такой жизнью, а потом вдруг что-то захотел, а вдруг что-то перевернулось внутри. А уже, извините, пожалуйста, ты уже настолько износил свой организм, что ты не имеешь права уже этого делать. То есть, понимаете, Господь дает дар человеку, а ребенок – это дар в свое время. Когда мы это время растратили впустую, и потом сейчас хотим вернуть назад, ну, конечно, в любом случае дети, которые рожденные таким способом, они крестятся, они принимаются в общество. Но вопрос другой. Ведь есть огромное количество детей, которые находятся брошенными родителями, находятся в детских домах. А может быть попытаться не вот таким путем пойти, а взять маленького ребеночка и его, воспитав своим чадом, близким, даровать обществу личность с большой буквы. То есть здесь вопрос нравственности. Почему это происходит? И получается так, что, имея какие-то возможности, мы прибегаем к сверхвозможностям, перешагиваем то, где человек может послужить. И очень бывает приятно видеть, когда, допустим, семья, она уже воспитала своих детей, берет на воспитание приемных детей, 10, 15, 20 человек. Я понимаю, что это очень трудно. Не всякий человек, не всякая семья возьмет ребенка, даже, может быть, маленького, зная, что это не от тебя, а от каких-то других. Но в таких семьях вот уже не будет столько внимания. Психологически, конечно, тяжело переступить. Поэтому ответ здесь будет такой, что
конечно, принимаете решение вы, но вы должны очень хорошо все взвесить, потому что не повторится ли так, что, получив ребенка таким образом, вы опять же потом от него не откажетесь. То есть вопрос вовремя, когда Господь дает нам дар в виде дитя, вовремя нужно это заметить. Вот, наверное, так бы я кратко ответил, что вопрос очень большой, очень сложный. И еще раз хочу отметить, что в подобных вопросах надо всегда подходить индивидуально. Отец Филарет, время нашей программы, к сожалению, подошло к концу. И в конце передачи, по традиции, я вас попрошу обратиться к нашим телезрителям в преддверии Никольских дней, которые начнутся уже совсем скоро. Вот скажите, пожалуйста, немножко о программе праздника, как все будет происходить. 22 мая, это суббота, День памяти святителя чудотворца Николая. По традиции в этом году празднование Никольских дней, которое всегда собирает большое количество паломников, прихожан из близлежащих городов и поселков, начнется у нас, у стен нашего монастыря, а именно в 10 часов начнется божественная литургия, после которой мы наших гостей будем кормить. У нас будут развернуты полевые кухни, после чего можно будет воспользоваться возможностью и присоединиться к обзорной экскурсии, которая пройдет по территории монастыря. И хотим обрадовать жителей тем, что мы организуем не только музей воссоздания жизни монастыря, но и там будет располагаться актовый выставочный зал. Это позволит нам проводить в стенах монастыря как конференции, так и различные мероприятия, концерты. Мы хотим приглашать известных людей, которые будут выступать в этом святом месте, чтобы монастырь был не просто духовным таким объединяющим местом, а это было еще культурное место притяжения. Место притяжения, да. Поэтому у нас есть очень много планов. Сотрудничество с нашим музеем, сотрудничество с рядом коллективов, которые также, зная, что у нас есть место, где можно собрать людей, пригласить выступить или организовать выставку картин. Скажите, когда планируется открытие музея? Вот пока думаю, не знаю. Может быть, в июне. Все-таки хочется не камерно провести, а когда приедут гости, какие-то высокопоставленные, или владыка, может быть, наш митрополит. Но хотя я планирую провести такое районное, чтобы событие было, и чтобы были представители власти и культуры. И где-то в час уже будет строиться сам, вот ради чего люди приезжают на Никольские дни, это тот крестный ход, который совершался в Новой Ладоге. В этом году он начинается в Старой Ладоге и заканчивается в Новой Ладоге. Крестный ход, посвященный Николаю Чудотворцу. Поэтому вот начальная фаза его такова. И потом завершение уже в Новой Ладоге будет, если я не ошибаюсь, праздничный концерт. Определенные проходить там тоже будут культурно-просветительские мероприятия. Но что касается нашей Старой Ладоги, что касается Никольского монастыря, то вот в субботу, 22 мая, утром с 10 часов мы уже будем здесь полным ходом участвовать в Никольских днях. Отец Филарет, благодарю вас за замечательную беседу. Спасибо. А я напомню, вы смотрели передачу «Беседа у камина». Дорогие друзья, если у вас есть вопросы, можете задать их игумену через сайт Староладожского Никольского мужского монастыря или на странице Волхов ТВ. На этом я с вами прощаюсь. Всего доброго и до встречи.